Помнишь, мы на выставке были и спрашивали, что главное в доме? Кто-то нам сказал, что камин – это сердце дома. Так вот, это не сердце, а жопа. Однажды была у меня история, это реально жопа. Мы сами решили сделать камин без подрядчика и не рассчитали. Ну, нормативку уже все не знаем, получается. И вот этот выступ, который безопасность, да, у нас получается для того, чтобы можно было отстреливаться вот этими искрами, мы не рассчитали правильно. В итоге полы там все время так нагревались, что был риск, что теплый пол, который там заложен, да, и сам ламинат, он просто в какой-то момент там иссохнет и сломается. Пришлось переделывать.